İsrail'o her tom abuluşa tom satbi İsrail savaş başlar başlamaz savaşı durdurun dedi. Rus konsolosunu çağırıp protestosunu bildirdi. Предательским выстрелом в упор прямо у выхода из университета проректор похищен ректор университета Канкалик, ученый с мировым именем, еврей по национальности. И событие это разворачивалось как раз в тот период, когда по телевидению выступал раввин еврейской общины, признавая и поддерживая национальное движение. Вот это как раз и не понравилось. Здесь решали они три задачи. Столкнуть чеченцев с еврейской диаспорой и с остальными национальностями, показать якобы террористический характер нашего движения. Далее, выстрелом в упор убив проректора чеченца по происхождению, они решали вторую задачу — столкнуть тейповые интересы на кровную месть, наведя на ложный след. И третье, сейчас якобы Чеченская республика не способна провести квалифицированное расследование, а поэтому прибудут сюда сейчас Шерлок Холмсы из центра, чтобы еще больше развинтить здесь свои сети. Но смею заверить, они будут здесь арестовываться и привлекаться к уголовной ответственности. Любой, кто несанкционированно наступит на эту территорию. Как вы думаете, что ждет народов Северного Кавказа? Наверное, на нашем поколении мы помним, как выдумали миф о сицилийской мафии. Сицилийская мафия, сицилийская, и все списывалось на сицилийскую мафию. Все зло. Он наел оскомину, на Западе быстро отказались, до нас она еще, до советского человека, не очень-то прижилась, поскольку были изолированы от мира. Тут же быстро состряпали еврейский сионизм. И вот на этом мифе делалось все зло над человечеством. И были всегда мальчики для питья, бей евреев. Во всем виноваты евреи. Еврейский сионизм. Списывалось на него. Он тоже наел оскомину. Его бы и продолжать были желающие, но евреи окрепли. С ними шутки уже плохо умели. Большой капитал в руках, средства массовой информации. Веками вот этот вот несправедливый, насильственный механизм уничтожения народа, целого, нации, выработал в них стоическую, значит, иммунитет, который всегда имел возможность противостоять. Теперь надо было выдумать новый миф, поскольку евреи бьют очень больно, и могут бить, и есть в руках чем бить. Надо было выдумать чеченскую мафию. Ее начали стряпать лихорадочно на замену еврейскому сионизму, начиналось с начала перестройки. С 1986 года уже пошла пропаганда. В 1987 уже первые массовые публикации в средствах массовой информации. Чеченская мафия, чеченский рекет, вот беды всех советских людей и всего мира. А газета «Гласность» откровенно в 1989 году уже свою программу партийная газета выдала, что дальше вот эта чеченская мафия будет основным критерием, значит, по которым будут мериться все зло, на которого списывать будут все негативное, что бы задумали в канцеляриях империи. Будут играть, значит, в переговоры начнут играть на уровне идите договаривайтесь, переговаривайтесь с военными. Вместо того, чтобы решить на государственном уровне, кардинальное, радикальное решение принять, управлять процессом, вот они будут, вот давайте там с полевыми командирами, там с командирами частей на местах, пусть они между собой договорятся. И вот будут играть в эту игру и затягивать дальше. А чеченцы будут готовиться к весенне-летней кампании. Будут готовиться. В ближайший месяц будет вот такая вот возня. А чеченцы не будут сложа руки сидеть. Нам надо очищать землю. Нам надо перейти к созиданию и готовиться к длительной войне, которая может продлиться еще 50 лет. Эта война уже вышла за рамки узких пониманий, она уже идет далеко-далеко.
İsrail'u her ton kabuluşa, ton satbi. İsrail savaş başlar başlamaz savaşı durdurun dedi. Rus konsolosunu çağırıp protestosunu bildirdi.